Музику я почала займати ще мене, мама віддала в музичну школу, і я там вчилась грати на фортепіано. Потім після навчання в школі не склалося. писали вірші, але якось не дуже до музики було. І пішла вчитись на журналіста. І там я зрозуміла, що це не моє. І взагалі нічого нічого в цьому світі не моє, крім музики. В нашому місті створювався новий гурт, і мене туди покликали на каст. Так что я пришла такие своры в Дбирк и потрапила гурт «Вода». Оля, мы знаем, что ваша группа использует нетрадиционные музыкальные инструменты, а именно благодаря крупам и вьющейся воде вы создаете свои музыкальные шедевры. Ну, я такие, я такие, правда, выкористовываем воду, это основное. И вы в этом чудесном удивительном коллективе, в этом трио Оля поете. Так. Яку я не дуже люблю, це занадто багато емоцій. Я можу різко розплакатись, різко розсміятись. Не знаю, це, мабуть, всі творчі люди вони емоційні. Погорюся про це. Що ж то зараз, що ж там зараз. На автоматі, на автоматі. Починають. Оля сама ускладнила собі завдання. Боженько, поможи мені, поможи мені, бажай. Вона співає власну песню, та ще й акомпонує собі на клавишах. Let me... она перерождается на сцене. Она была ну, такая сдержанная в интервью. А здесь просто вулкан. Очень неожиданно, здорово, здорово. Это, конечно, очень неожиданно, то, что вы исполняли все это сами. А вы учились, да? Эм, ну, да, что немного. Что за спиной? Э, в смысле? Сто... Да не за спиной, я имею в виду. А, ну я училась в музыкальной школе и вот сейчас недавно поступила на барабанщика. Училища. -а О, за барабан. А Подождите, подождите, подождите. Ох, сейчас Бетховен расстроится. Ну давайте что-нибудь сыграем вместе. Играйте. Малиновое вино. В любом спасибо, случае. спасибо. Вы крутые. Я говорю так: кого бы вы ни выбрали, вот на самом деле, ребята, вам повезет, Пошел потому вам. что нет, ну если, если если выберут не меня, Навряд. то очень хорошая девочка, с ней дверь. можно на самом деле делать что-то новое, экспериментировать и так далее. Поэтому выбер, вам за вами выбор на самом деле. Вы меня уже так похвалили, и у нас уже классно действительно получилось, так что, Диана... Пожите, я, я тоже я... на барабанах играю, почему? <свят> Поздно! Я играю! Поздно! Я только и, вы, и все. <свят> Стас? Знаете, несмотря на то, что я тоже вас выбрал, но я почему-то вас вижу только с Дианой. Спасибо за то, <свят> что вас спасибо, не Я не пускаю сегодня. Спасибо, спасибо. Будем, будем спасибо. просылать. Спасибо, счастливо плач. Что я пить, плачу? Все, сюда успокойся. Сережа, не Не даром ты за руку вода. Все. Диана, спасибо, правда, круто. Да. Спасибо большое всем. Оля, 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 тебе спасибо в первую очередь. Ты все сделала сама, своими руками, своим голосом. Спасибо, Оля. Да, чемпіон! О, чемпіон! У мене нова група. значить, група яка? Значить, я і Діана Арбєніна. Ми будемо сама крута команда на голосі країни. Ми будемо самыми Я точно впевнена. Бо вона, вона, вообще, короче, Якби не вона, я би, сюди б і не пришла. Діаночка. Я там люблю. А, я така щаслива. Все щасливо. Побачимось.